Ой, блядь. Обколол этим обезболивающим пешок. Короче, балдыть один зуб. А он хорошо, он здоровый. И что надо другой соседний лечить. Ну так и бывает, да, что отдает. Ой, ой, занемела Он у доктор. Кто дни индусы. Не, ну судимо Дима, медсестра, вот эта ассистентка, ну, которая помощница, более-менее нормально, не индуска. Ну, просто чернокожая, но не индуска. То нормально. Бута прошлое было вообще, я знаю, чуть не под скандал. Все намучилось. Пиляли. Сейчас оденут временную коронку. А потом настоящую где-то неделю через две. Сделают. Буду зубик, как свой, красивенький. Э, вот это временная... Чеки зуб делаю. Отсей. Отсей, да? Чеки. делаю зуб. Короче, коронку делаю. И у нас спрашиваю а ты хочешь такой самый цвет? А, хочу сказать, что помните, я тут рассказала, что была медсестра зла у меня. Я знаю, что ты по скандалу. Цвет раз очень хорошая. И она позвала ту первую, что мне вот она мост сделала. И чувствую, что с ней там спорила? По поводу цвета. Что цвет, мол, не тот. Та доказывала злая, что тот, а та это моя новая медсестра говорит, что нет, надо другой цвет. Ну ладно. Решила позвонить мужу, позвали Стивена, чтобы с ним посоветоваться. Она меня спрашивает, ты хочешь такую самую она как бы предупреждает. что-то она хочет мне сказать. Что, мол, это фронтовые зубы впереди. Ну, как бы, тут же там такая, да? А тут я буду улыбаться, и уже будет видно. Ты согласна с таким цветом? Я на него смотрю, говорю, да нет, ну, я не знаю, ну вроде нормально, я вроде нормально, я не знаю, я говорю, а, позвала Стивена. Стивен кажется, я тоже не знаю. А, говорю, а какое ваше мнение, что вы делали? Она говорит, я бы поехала в лабораторию, где мне там как-то, не знаю, компьютер подбирают, кто-то делает, чисто человек буду делать. Говорит, я бы сделала так. Это стоит, по-моему, 20 долларов, Стивен. In lab. Uh, 40. 40. долларов. 40 долларов. И они сделают мне, подберут цвет. Я говорю, я, хорошо, я, я, так сделаю. Ну, понятно, что тебе надо ехать туда быстрее, что чем быстрее мы закажем, тем быстрее они сделают мне Коронку. Тот зуб, что он его делал, он с виду нормальный, ничего в нем проблем немая Ну а, а когда смотришь на снимок, то да, там видно какое-то затемнение, он говорит, что это разрушается уже там внутри. Он внутри разрушался. Ну ладно, то такое, короче. То такое футболочка. Сказала, понакупляла 150 штук по 80 долларов. А мне сейчас ничего не надо. Вот за футболка и джинсы. Мне ничего не надо. Ну, там какой-то гостюмчик на выход. Все. Там платьечко на выход. Не надо некие наряды. Супер-купер. После стоматологии зашли, скупились, и сейчас вам сделаю распаковку. Я как-то так скупилась, что... Ну, такая, не повседневная такая покупка, как вот там хлеб-молоко. О, oh, радуется, что впереди машина дальше поехала. как начинаются скачки близко около дома. Тут лежат много поли... этих лежачих полицейских, и вот это тут не за видео записывать. Я сделаю вам распаковку всякое интересное покупала Это... ну, ну не то, что там, ну просто такое, что не повседневное